Я раб Божий Михаил. Хотелось бы поздравить всех с наступающим Рождеством, а также и с Новым годом. Вот наблюдаю ко всем новостям, что происходит у старца Яники в Чухачево. Хотел бы частичку той правды внести, которая присутствует. Я ездил по многим монастырям. В церкви я уже в монастырях нахожусь около 20 лет. И испытал в жизни абсолютно все. И в каких только условиях я не был. Начал я с Великого Новгорода, потом Псково-Печорский монастырь. Встречи у меня были со многими старцами. Как известно, старца на Псково-Печорский Андреяна. А также и в Пскове всем известен тоже старец Гермоген, который принял перед кончиной схимника Тихона. Ну, а также и ездил я в Калужскую область, был у старца Власия. И также в Петербурге, неупиваемой чаши, у нас тоже старец есть, на Цветочном. Иоанн Миронов. Ну, в общем, с многими старцами у меня были встречи, и хотел бы донести вот до народа ту истину, ту правду, которая мною была проверена. Я был в Чухачево около 4 лет назад. Езжу я иногда и по Божьему промыслу, иногда по скорбям я езжу. В жизни у меня тоже много что происходило и интересного. Но Господь так сподобил, чтобы я попал на это святое место. По первости мне показалось, я обратил внимание на то, что там строго, но мне это понравилось. Там такой устав, он звучит афонский, и молитва там вообще не прекращается. Лично там я пробыл около 2 недель, и могу вам сказать, что имел общение с многими трудниками, с многими приезжими, видел миллионами людей приезжает туда, очень много приезжает туда народу. И видел ту пользу, которая была принесена людям и лично мне. Я в многих монастырях объездил, везде очень благодать, но та, которая сила находится там, она возможно даже и будет посильнее, потому что там он псалтырь неусыпаемый, он без конца и края читается, он никогда не кончается. Там молитвы их очень много, благодать большая. И также встреча со старцем я почувствовал очень высокодуховного человека, который можно даже приравнить к небожителю. Он все знает, что и на небе происходит, на земле. Может быть, и поэтому такие сильные нападки, искушения получилось у нашего старца. Но я очень скорблю, что такое произошло. И очень сильно мне стало неприятно, когда я увидел по Спасу такую провокацию. Очень сильную. И там то, что они говорят, это все действительно неправда. Братья и сестры, давайте помолимся за батюшку, чтобы преодолеть эти искушения, которые пришли на нас. Я хотел бы вас призвать к молитве. Вот в 10 часов каждые люди молятся, и хотя бы мы, чтобы все помолились с этими людьми, которые скорбят вместе с нами. Прошу вас внести частичку молитвы и пожелать батюшке здоровья, ему терпения. Ну и, конечно же, чтобы можно было всегда туда приезжать, чтобы не закрывали ни эту святость, чтобы все было хорошо. А также хотелось бы прокомментировать то, что там происходит по поводу квартиры, там кто-то что-то в этом роде. Я с многими общался, и никто меня не прелестил, никто ничего, ни у какого такого движения я не увидел.
Я увидел те трудники, которые там трудятся, они все благодатные, доброжелательные, добрые все, наоборот, поддержат и словом, и молитвой, и, ну, в общем, я там не увидел ни от кого, там это не происходит, это уже ложь, ложь и провокация. Не знаю, для чего это сделано, но точно могу сказать, что это неправда. Братья и сестры, помолитесь.